Вот. Тут будет несколько стихотворений, где будет про Патрика, либо про кельтов, либо про то и другое. А первое называется «Путь в Славянку». Это такой пригородный райончик, куда я пешком ходила. Цифровая весна, по природе еще зима. С облаками сливаются корпуса Герофарма. Красно-белая фортепиано, торчит укуренная труба. Руны всюду внезапно, на люках, глазах асфальта, в арматуре блюзовый из абсента, Дагас, Отелло, Геба, Эвас, Наутис, Райда. Нежность неба, тюленья, белый медведь, земля, камышами поросшего пустыря, по дороге моей в Славянку, а там божья коровка в окошке, вслед за ней бабка-ёшка с волосами свечного воска курит казанский ладан в березне бесконечного марта. Золотистое сердце солнца распускается праздничной калой вечный день мирового яйца. Посмотри, не враги, а любовники-андрогины, поступательная весна, да медлительная зима. Но спираль дано ей встречаться лишь с Бригиттой до Патрика. И следующее творение будет глючное, оно про другой праздник, про Самай. Но оно жуткое, так что бойтесь. Еще один из вереска меда. Я вырезал тебе глаза и руки и напоил их светом тростника, гусиной кровью и вечерним сидром. Еще один шиповнику и дубу, еще второй терновнику и грабу. Я вырезал тебе пустое сердце из камышей и шороха в мышинах и процедил себя сквозь это сердце, и больше ничего уже не помнил, ну разве что осенний сидр, небо и тростника метущиеся губы, когда он стал тревожным сердцем флейты, чтоб пальцами держал ее без плача. Еще один, еще второй, третий, из перьев крови вереска и воска я вылепил тебе глаза и вставил дупло глазниц, а прежние ресницы отнес гусиным гнездом тростники. Из места времени себе я сунул флейту и в грудь тебе вложил все, что осталось. Мы пили сидр, мы кровь побратались, уснули подонелые и проснулись, и понял я, что стал мне это старше. Ведь наступил Самай, и лед, и вереск, и ты, и я, и сидр, все стало песней. И тростники над озером дрожали, как светотень гусиных перьев снега. Страшилки кончились. Наступила весна, и это стихотворение про человека, который родился в день Святого Патрика, но он это по-другому осмысляет. Он говорит, что это самый питерский праздник и день, потому что 17 марта – это 1703 или 1703, год рождения Петербурга. В общем, через какое-то время пойду к нему в гости, а пока я тут прочитаю вам стишков. Ироничный, отчасти поэтому мной любимый, ведь подобно приторному насилию ненавистно липкое преклонение, идеалы, фальшивые, как монеты, за которые варят в котле, но водой молодильной, обращается ад, всякий яд, Локи Трикстеру. А здесь он и больше и меньше, чем женщина, натюрморт, а точнее стиллайф, значит, до сих пор живой, везде, ускользающий, как ветер дроссиля, божественно гибкая, шахматы, оборотень, Алиса, смех, сохраняющий страх, отпускающий грех, одинокую парусу Грея, цветной портрет, невозлюбленная, но лучше, изображенная. Даровитый, спорливый, мраморно-властый, насмешливый, в свет явился веснушкой на перепленном яйце на лице, детской игрушки моей, лунном, блиноподобном, мартовской морды чеширской, равняющей да и нет, тостом даосским во славу изгнавшего змей на все стороны бездны клевером из Эдема. Насколько, ну, вы знаете, Патрик выгнал из Ирландии змей, теперь там нет. А теперь еще такой более легкий, самый легкий за сегодня стишок, называется «Воробьиная флейта». У него такой забавный эпиграф: «Замечательная маленькая птичка поет, стоя на спине у льва». В общем-то, про меня. А флейта – это самый кельтский, самый классный инструмент, но на нем Денис играет. Птичий щебет в ночи, на рассвете. Возвращаюсь, проснусь, чтобы уснуть. Снегопад, водопад, звездопад. Звук свирели, звук лютни, железо наковальню.
Безносимого смысла, почти абсолютная красота, райский джаз, свист бродячий шута, над мстанами рябины чудит воробьиная флейта, то кристальный дракон вылупляется из яйца, чтоб сокровище года и града хранить, и над оном в огне не горит, словно в гриве осла, в колеблемой кроне морозной, мелочь жизни землей, земной оперенная звездная, переливом узорным свистулька вертепная птица, колыбельная в блюзовой гамме Творца. Ну, еще два, они другие. Одно я помню на память. Оно будет про котиков, ну, потому что про Питер, когда я буду читать, а Питер — это котики, ну, вообще про мое детство. А последнее будет тоже про флейту и про ведьму. Вот у меня сегодня про флейту, потому что это мой любимый музыкальный инструмент. Так сложилось. Про нейрку не играю, но тем не менее. Мне просто нравится. Итак. Радужный котик, единорог, на листочке цветет, будто анютины глазки. Чтобы слезинка ребенка преобразилась в усмешку старика, познавшего мир как сад, расходящийся и исходящийся отражений, истончившего ум и тело до четкости и коршей. Он не помнит себя, не умеющим ходить, говорить, читать, и так поставлять обидчику щеку, чтобы тот вместо боли причинил бы хлопок одной ладонью. Жизнь, по сути, коан и псалом прокуренный коин побеждает уныние, так желание одолеет гору, которую не притягивает материальный магнит. Он не помнит себя беспомощным, в нежной защите младенчества. Только первый сон, до того, как по буквам нарисованных слов заново лично придумал письменность. Только ирис на картинке ярче и потлее, чем в саду, только сон, где на сумеречном лугу бабочки и цветы в танце шу преображались друг в друга, что являлось забавами котиков и единорогов, зная старец за радугой истинно из тигра и обратным образом равно, сидя в кресле привольно, как на престоле, возле реки времен, где святого Петра алые каменные врата, золотой ключик от неба. Это для Маши, которая подарила мне это платье. А следующее творение будет посвящено замечательной девушке Элине. Она волшебные куклы делает. И это стихотворение предыдущее читала в Верлибре прошлого года, а это буду читать, если буду жива, на Верлибре нынешнего года. Про ведьмочек. Ржавые трубы растут, как березы. Бледные ведьмы сумерек богов Петербурга ловят метлу, выпадающую из охры стен, словно птенец или песня на молниеносном наречии рун. Север помнит, а юг забывается, запад больше любим, чем восток, а с рождением первенец судьбой суд последуешь, и счастливая старость не станет, чем детство и юность, школьных улиц, любовных черновиков. Солнце в устах объектива, в его колодце флейты играет ритфьорда в эпохе драконов по наследству, запутанным контуром желтых доходных домов, отражением лунных морей по ту сторону страсти и смерти. А по мне, завещанием лирическим из Навура, вернется все и все, кто был нужен и нежен, недужный вновь исцелен, светом млечных берез, птичьей музыкой рун. И вода, отступая по слову, откроет дорогу к вечному дому, телесно и в круге земном.